Поиск пропавших в годы Великой Отечественной, работы с архивами, написание международных статей. Не просто сохранить, а изучить историю досконально. Вот основные задачи Российского военно-исторического общества. Его региональное отделение, благодаря своему опыту в развитии Краеведческого музея республики, возглавляет Магомед Сагов. Сразу мы возобновили деятельность этого военно-исторического общества в нашей республике, где почетными членами регионального отделения мы избрали новый состав. И был передан нам устав деятельности военно-исторического общества. И на основании этого устава идет обширная работа в нашей республике. Надо сказать, еще продолжается совместная работа у нас с Музеем Победы. Открыт здесь филиал. Мы подписали соглашение со всеми поисковыми отрядами регионов России. Деятельность Российского военно-исторического общества направлена на изучение и популяризацию военной истории России, а также сохранение объектов культурного наследия. Оно продолжает традиции императорского общества, созданного по указу Николая II в 1907 году. Сегодня это глобальная организация, которая работает в самых различных направлениях. На базе нашего музея мы будем собираться, мы будем делать ту работу, еще больше отвечая за подрастающее поколение, которое во многом немножко брошено, получается, и они вступают в всевозможные общества, которые ведут их в неправильном направлении. И задача нашего общества — повести за собой молодежь, направить их в правильное русло. У организации уже есть немалый список проектов, в котором нужно принять участие. Одним из таких является юбилейный цикл документальных фильмов о войнах-ингушах. И вот последнее письмо, которое мы получили, которое адресовано главе нашей республики Махмуду Али Макшариповичу Калиматову, с тем, чтобы студия национального кино и телевидения «Русское поле» засняли фильм о наших героях. Надо сказать, уже первые съемки уже проводились этой телерадиокомпании в нашем зале Великой Отечественной войны, посвященной этой теме. Чтобы не исказить историю, Краеведческий музей и военно-историческое общество будут работать в тандеме. Каждая выставка, проводимая музеем, станет уникальной возможностью рассматривать великие творения в деталях и погрузиться в исторический контекст. Чтобы стать участником организации военно-исторического общества, нужно прийти в музей краеведения, заполнить заявление и выбрать интересующее его направление, а затем уже можно приступать к его профессиональной волонтерской деятельности. Хава Гагиева, Маирбек Мержоев, Новости 24.